Привет, ребятки! Сегодня я буду вам <как> Извините, конечно, сегодня я вам буду показывать разных роботов и докажу, что это не так уж и сложно их строить. Ну во-первых, сначала надо понять, какой должен у вас быть робот. Либо должен быть он мини, либо большой, например, вот такой но, ну смотрите, вот тут такой мини дрончик такой, в принципе обычный робот. Сначала вам нужно определить торсик. Ну, ну в общем как сказать. Вы должны определить большой он будет или нет. То есть если вы сделаете большие ноги и маленькие руки, то будет недоделанный качок. Так что Смотрите за размерами своего меха. Ну, и сейчас я покажу, как сделать вот такого обычного меха. Текст. Ну, во-первых, сначала нам надо два, две вот таких вот пластиночки. Две пимпочки, извините, что они разных цветов цветов, но так получилось. И э -э -э. пимпочку ставим на купол, скажем так, и вторую тоже. Это откладываем. Теперь делаем, ну основную часть, скажем так, там где все будет держаться. Это вот эта деталька и вот эта. Ставим еще вот такую вот. И, и вот такой вот у нас. Ну, для крепления. Теперь ставим, короче, придется разобрать это все. Ну, мне, в принципе, не лень. В общем, берем обычную пластиночку. И, ну, я думаю, все сейчас купили миксеры, и у всех есть такие зубки. Ставим зубок. Ну, я имею в виду... Ну, в общем, я делал из тех деталей, которые у меня есть. У меня вообще очень-очень стромный запас деталей. Ну, именно таких механических всяких маленьких для роботов. Так что... Ну, не судите строго. Ставим сырочек и гладкую пластинку. Но она у меня круглая. И я захотела, чтобы у меня была круглая стеклышко. Но у меня, конечно, есть квадратные. Ее там надо искать. Ну, квадратные есть, скажем так. И вот эти части. Вот так вот складываем в одну конструкцию. Теперь берем колесики и ставим в эти дырочки. И получается вот такой вот мини-дрончик. Так, нам, короче, напишите, то если я буду маленького дрончика 3 минуты показывать, то это будет жизнь какая-то. Э -э. Дальше у нас будет вот такой вот робот, дроид. Ну, я для него сделал подставку. Ну, вот. А -м -м вот этого дроида я делал именно специально так из мусора, чтобы это был типа такой дроид, что ли. Я не знаю. Сталкер или кто там. Вот берем берем обычную пластинку 1 на 2 и вот такую детальку ну крепление ставим туда руль, ну вот такой вот у меня ой, ну у меня квадратный, а у вас не знаю, как у вас, ставим вот так вот эм. теперь берем вот такую детальку и ставим на нее одну пимпочку устанавливаем вот так вот вот так вот ну чтобы вот эти детальки были снизу теперь делаем ноги ноги делать тут и не надо просто ставим какие-то обычные детальки вот такие вот не знаю какие-то копытка ну в общем вот такие детальки и теперь делаем ручки. Делаем, берем вот эту штучку. Ну, рука, скажем так. И делаем вот такое вот. Берем вот такую детальку. И вот такую детальку. Все. По-моему, все, я не знаю. Вы делайте, как хотите. Ну и делаем любой бластер такой, Звездохвон или какой там еще. Так. Теперь устанавливаем руки. Вообще руки можно установить только одним образом. Эм, это вот так вот поднять рога и поставить на крючки. Почему у меня сегодня все из рук валится? Вот. У нас получается такой робот. Он может как в спокойном, так и в боевом режиме. Вот так вот. Типа вот это боевой, а так спокойный. Ну, я думаю, вы поняли. Это был обычный робот. Эм. Эм. Я покажу вам сценку потом в конце видео. М -м -м. В общем. Да как как роботы сражаются против друг друга. И да, для этого робота можно взять такую штучку, подставку, типа, поставить. Потому что робот так не держится. Вот, все, теперь он на подставке, вы можете спокойно им играть. Ну, самый последний робот. Будет самый крутой, но это еще не последний, так что рано радоваться. Да. Сначала делаем, опять же, вот берем вот такую детальку и опять ставим круглую пластиночку. Так, теперь берем вот эту детальку, такая дырень там. Прорвала, короче. И берем вот эту детальку и вот такую вот. Ой. Она упала у меня. Вот, вот такую вот детальку. Устанавливаем сюда. И вот сюда вставляем. Все, вот это у нас, короче, самая основная часть. Теперь обычная конструкция. Эм, сейчас покажу. Эм, вот такая вот деталька крестиком. Ну, по-моему, обычная деталька. Не для чего ее так показывать долго. И берем... Вот такую детальку такой же, как было тогда. И устанавливаем ее снизу. Теперь мы можем сделать любые бластеры. Я поставил вот такую штучку и еще вот такое крепление. И поставил сюда обычный бластер. Нажимаешь, он стреляет. Я думаю, все уже знают его. Он уже не такой популярный. Там уже новые пружинные механизмы. В общем, да. И, и делаем идентичную руку. Теперь в эти проломы вы можете всунуть ноги, которые, которые будут держаться, по-моему, нормально. Ну, все, вот такая вот штука у нас получилась. Короче, ходячая. И последний это будет такой вот робот. Это типа такой сталкер. Он будет против всех этих диких роботов. Типа, я не знаю, что типа, но... В общем... Я точно знаю, что этот робот мне понравился, когда я его сделал, конечно. Так, сейчас разберу и будем показывать. Так, первое с чего я хочу начать – это с вот этой головы. Голова делается очень просто. Эм, берем вот такую вот детальку, ставим сюда пластиночку. Да, любую пластиночку мне просто захотелось такую. Эм, теперь берем вот эту детальку, устанавливаем на вот сюда. И теперь самая обычная конструкция. Вот, вот эту детальку и вот такую вот детальку спином сбоку и опять вот такую детальку эм, вы не спрашивайте откуда у меня оранжевые детали эм, ну вообще они из набора некса я думаю я выложил слишком много видео но но набор реально прикольный мне понравился и кстати из него ну очень много роботиков можно сделать разных ну то есть там запчасти есть хорошие вот у нас это башка короче и я думаю время показывать руки да. и теперь мы берем сырок. Вот такую вот детальку. Ну, полноценную. Ну, у меня она желтая. И сюда пин. И, короче, сюда можете поставить две... Короче, две маленькие детальки. Ну а сюда вот такую вот деталька с углублением. Здесь такой трамплинчик. И сюда ставим вот это. Так. Вот эти две детальки соединяем. Вот так вот. И берем вот такую вот детальку, ставим ее сюда. делаем идентичную руку только я здесь поставил вот такую вот детальку и сзади я поставил цепочку все идентичная рука и придется взять вот такую вот редкую детальку ну сейчас она уже не редкая была редкой. ну короче ладно и берем вот вот так вот делаем. Соединяем все. Голову ставим сюда. Все. У нас основной сделан. Ну, в общем, все основное сделано. Так. Теперь можем... Я не буду все разбирать. Думаю, тут и так видно. Деталька с такой одним пином. Я поставила сюда квадратные. В общем, один на один. И снизу вот такая деталька, как подставка для того, того робота. Так, теперь ставим это все сюда. Ну, еще не надо ставить сюда. Так что. И теперь сделаем ноги. Я буду показывать, как сделать только одну ногу, потому что. Вторая идентичная. Эм, надо взять. У меня просто не открепляется, я так буду. Надо взять вот такую вот детальку. Вот такую вот. И поставить на опять такую. Как вы видите, здесь очень много вот таких вот деталек. Клипс, вот все, клипса клипса. Вспомнил. И вот теперь вот такое крепление опять. Теперь это крепление ставим сюда. Вот такое же крепление, как и здесь. И делаем вот так вот. И делаем идентичную ногу. Все, теперь ставим ноги, смотрите. Вот так вот. То есть вот так. Все, по-моему, все. Да. Так, теперь все. И надо доделать еще немножко мелочей теперь устанавливаем ноги, ну, теперь у нас все хорошо. Но в этом роботе есть один минус. И поэтому выворачивается он, я думаю, вы поняли. Поэтому я сделал вот такую конструкцию, вот эта деталька плюс вот эта. Вот этой деталькой мы крепим ему сюда. А это мы крепим вот сюда. В общем, вот сюда вот крепим. Эм. Что теперь нам надо нашему сталкеру? Мы можем делать такие бомбы. Я думаю, это примитивная конструкция. Даже показывать не хочется. Так, ставим сюда бомбы. Так. Ну, вообще, бомбы тут ставить не обязательно. А, у меня идея. У меня тут, короче, попался металлоискатель и пестик. Я, короче, их поставил вот так и сделал топор. Yeah. и вставляем топор сталкеру. И теперь осталось ставить бомбы. Бомбы. А я почему? Нет, я просто у меня я его кидал даже с трех метров. Все было нормально. Почему только сейчас до видео все очень ужасно? Mm. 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 Короче, напичкать вы можете их всем, чем можно. В этом смысл моего робота. Mm. О, Все, наконец-то. Ну все, вот такой вот у нас робот прикольный. Всем спасибо за просмотр. Ну и да, вы можете играть с другом, сделать какую-то сценку, типа там команда разных бандитов встретилась с сталкером, там, а, -а, а, спасите, помогите, ну я думаю, вы знаете, что делать с этими роботами. Всем спасибо за просмотр, ребята. Подписывайтесь, ставьте лайки. Ну а на этом моменте я с вами прощаюсь. Пока-пока.